«Ай, вы сени мои сени, будет мне видение!» Распевал небритый гений, сидя под сиренью. Распевал небритый гений сам с собой бутылочку, ковырял в консервной банке половинкой вилочки. А потом небритый гений, одурев от пения, наломал с куста охапку веточек сиреневых и одаривал прохожих гений той сиренью, повергая их в смятение и недоумение. Гений странным поведением вел милицию в сомнение и за шалости сиренью был доставлен в отделение. В отделении начальник гавкал и сердился, а в ответ небритый гений взял да испарился. И подобно привидению в небе над домами промерцал небритый гений, шевеля крылами. И с тех пор у нас в округе гении пропали, а без них кусты сирени все перезаяли.